Здравствуйте, меня зовут Костейна Кира. Мне 4 года. Я скажу вам потешки на сон. Ай, качи, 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 у Итеи вес гачи. Не летают гуи, все давно уснули. Не скребутся паучки, вели внуки у печи. Только наша Оленька спать ложится поздненько. Ходит сон по хате в сереньком халате, а саниха под окном в сарафане голубом. Ходят вместе они, а ты, доченька, усни. Баю-баю-баюшок, кладу Машу на пушок, на пуховую кровать будет Маша крепко спать.